Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Нужно выбираться отсюда. Ладно, забудь. Молоток. Твою же мать. Что это за шум? Черт, Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. черт. Блин. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Это не я. Видимо, показалось. Фух. Это мои буду умертвых. Видимо, показалось. Что просто? Это просто двое, видимо, показалось. Но... 3, 0, 3, 0, 3, 2, 1. 0, 2, 3, 1. Ладно. 0, 2, 3, 1. Нет. Раз. 2, 3, но 1. 3, 2, 1. Что это там шумит? Что? Как говорит? Блин. О, нет. Нет, что? Я била? О, нет. Так. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Фух. Это просто, видимо, твое, видимо, показалось. Что это там шумит? Не. Опять! Я умер опять! Черт! Почему так? Если я не знаю, что я нужно делать. А? Так. Так, погоди-ка. Пожалуйста. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что я нужно делать?
Теперь, что ей нужно делать? Так. Лифт или дверь? Дверь. О, ладно. Черт. Вот. Какого черта? Блин. Что? Закрыть. Ой. Я нужно верять. Я нужно вернуться. О, блин. Нет. Нет. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Это... Видимо, показалось. Зачем он выглядит... Вот зачем он выглядит как Человек-паук? Закрыт. Где? Ух, отверка. Что я? Ага. Новер. Цепочка. Клетка. Что? Вот. Простые. Я не знаю, почему я... Ага. Как? Что ей нужно делать теперь? Ну, это... Игривает. Ладно. Шо? Так. Эй. Ну, я не знаю. Где ему можно? Два. Эй, шо? Зачем? Нет. Гачный ключ. Что? Эй. О, да, я знаю. Я знаю, что нужно делать.
Что мне нужно делать теперь? О. Красотка. О, да. Ага. Твою же мать! Что это за шум? Ходи. Блин. Продал. Пожалуйста. О, черт. Ага! Попался! Здорово! Я убитый! О, нет.